Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Украинская гуманитарная помощь для Донбасса. Из Киева, Харькова и Днепропетровска доставят 800 тонн груза. В частности, крупы, муку, макароны изделия, мясные рыбные консервы, средства гигиены, товар для детей и медикаменты. Часть груза направляется в Старобельск Луганской области по поручению премьер-министра Арсения Цунюка, сообщает министр инфраструктуры Украины Максим Бурбак. Правительство приняло решение о дополнительном выделении 10 миллионов гривен для Востока Украины в грузовиках и благотворительной помощи то, что было закуплено за деньги бюджетом. Из Киева на Донбасс отправились 19 грузовиков. Конечный пункт, которого колонна достигнет завтра утром, не разглашают в целях безопасности. Затем товары распределят среди населения. Безопасность водителей будут обеспечивать представители МВД и ГосЧС. И Львов, и Киев, и Тернополь, и Черновцы, мои родные. Это просто по логистике. Центральная и Западная Украина сегодня тут собрались. А с Харькова и Днепропетровска отправятся, что собрали там. Очень важно, что первые грузы дойдут до пункта уже сегодня вечером, которые отправляются с Харькова, с Днепропетровска. Эти колонны дойдут немного позже, но все они будут переданы под Красный Крест. И вместе с нашими водителями, под нашей охраной, они дойдут до людей, которые в них нуждаются. Иллюстрация в Украине быть. За очищение власти проголосовали 252 депутата. Законопроект предусматривает проведение соответствующей процедуры проверки при назначении на должность в органах власти. Не оставят без внимания и уже действующих чиновников. Украинскую ГТС реформируют. Народные депутаты сегодня проголосовали за закон, который поможет обеспечить энергонезависимость Украины. Согласно документу, газотранспортная система на 100% остается в государственной собственности. При этом изменились и ужесточились требования к претендентам на эксплуатацию ГТС. При проведении конкурса компания обязана раскрыть всю информацию относительно структуры собственности и показать всех бенефициар. Отечественных участников эксплуатации ГТС будет утверждать не только только правительство, но и парламент. Принятие этого закона позволит заинтересовать ЕС в транзите газа через украинскую трубу, подчеркнул премьер-министр Украины. Мотивация для правительства понятная и правильная. Может случиться так, что выиграет компания, которая является резидентом ЕС, а через определенный период времени изменится структура собственности, и под лейблом Европейского союза может быть собственность, например, страны агрессора. Национальная валюта продолжает укрепляться. На открытии торгов доллар упал на 10 копеек по сравнению со вчерашним закрытием. Межбанковские котировки составили 12,95 и 13 гривен 4 копейки за 1 доллар. Все блокпосты по периметру зоны АТО оборудуют видеокамерами. Кроме этого, силовики собираются создать электронную базу номеров автомобилей, покидающих зону АТО. Видеослежение поможет усилить контроль за перемещением оружия, боеприпасов и других запрещенных предметов, а также обеспечение прав граждан во время проведения досмотра транспортных средств и избежания конфликтных ситуаций, отмечает советник главы МВД Антон Геращенко. Ситуация на границе Украины с Россией остается напряженной. Боевики продолжают незаконно пересекать границу. Ночью на границе произошли столкновения с диверсионно-разведывательными группами, сообщил спикер СНБУ Андрей Лысенко. По его словам, за последние три дня вблизи украинской границы участились полеты российских вертолетов Ми-24. Вчера в 11.40 пограничный наряд, который нес службу в пункте пропуска Меловое в Луганской области, выявил залет на территорию Украины двух вертолетов Ми-24. Кроме того, зафиксировано четыре факта использования беспилотников для ведения воздушной разведки. Серьезным наказанием за участие в конфликте на Донбассе пригрозил своим гражданам министр внутренних дел Латвии Рихард Козловскис. По его словам, латвийским спецслужбам известно о нескольких членах национал-большевистского движения, воюющем на стороне террористов. Правительство Латвии не одобряет, чтобы граждане ехали воевать за рубеж. В ходе боев они приобретают определенные опыт и навыки. И со временем могут стать серьезной угрозой для национальной безопасности, подчеркнул Рихард Козловскис. Кабмин Украины платить российским военным не будет. Высший хозяйственный суд Украины отказал Минобороны Российской Федерации в возмещении ему правительством долга корпорации Единой энергетической системы Украины. Согласно иску, сумма долга корпорации ЕСУ составляла более трех миллиардов гривен. Жалобу со стороны России не удовлетворили по вновь открывшимся обстоятельствам. Суд над коммунистами перенесли на неопределенное время. А решение по проведению экспертиз еще не принято. Об этом журналистам заявил адвокат Компартии Александр Готин. Во время слушания под зданием суда стояли активисты, прихватив с собой флаги, плакаты с радикальными надписями и гроб, гвоздь в котором могли забить каждый желающий. По словам организатора, внутри него находятся символы коммунизма. Бюст Ленина, флаг Компартии и учения Маркса. Мы наблюдаем сейчас демократию по украинской, когда мы пришли как третьи особые в этот суд, чтобы высказать свою позицию по поводу этого судилища, которое происходит. И нас, нас пытаются нам запретить высказать свою наше законом гарантированное мнение тем, что вот в частности бросают яйца. Цель осудить коммунистическую партию как таковую вообще. Цель, чтобы призвать их к ответу за все эти преступления, которые они совершили против человечества, в частности против украинской нации. За голодомор, за террор, за все их преступления призвать их к ответу. Но в Украине сформируют новую этнонациональную политику. Сегодня на заседании Совета межнационального согласия договорились создать четыре рабочих группы, которые займутся гуманитарными вопросами, сообщил вице-премьер-министр Украины Александр Сыч. По его словам, в новосозданный орган вошли представители Министерства культуры, социальной политики, образования, внутренних дел, МИДа, а также эксперты и представители этногрупп в Украине. В развитии этнополитики проанализируют европейский опыт, требования международного законодательства и внедрения этих норм в Украине. без это диктаторский Единство без разнообразия – это диктаторский подход. Разнообразие без единства – это сепаратистский подход. А вот сочетание разнообразия, то которое есть, национальных культур, языков, самобытностей, традиций в одной единственной стране – это, собственно, есть условия этого мира, благосостояния, который нужен всем и всем Раздельная жизнь для мусора. Внедрение в Украине системы раздельного сбора мусора позволит не только беречь экологию, но и уменьшить тарифы на сбор отходов, убеждены активисты. По данным Всемирного банка, в нашей стране ежегодно собирается 17 миллионов тонн мусора. Лишь 4% твердых бытовых отходов сортируют и перерабатывают. Сжигают всего 2%. А все остальное отправляется на мусорные свалки. В европейских странах на свалки попадает не более 30%. По словам представителя Минрегион Будда, в парламенте уже зарегистрирован законопроект, в котором прописано, что организацию системы сбора и переработки использованных тар упаковки должны оплачивать производители. Население будет платить только за смешанные отходы. То есть, если не хотят ничего делать, сложили смешанные отходы в контейнер, да, за это заплатили. Если вы их разложили по фракциям, все, то есть это не оплачивается. Вот это будет уже оплачиваться за счет сбора. США отправили в небо новый спутник с чудо-оптикой. Данный космический аппарат получил самую точную камеру для коммерческих снимков. Он может делать снимки с расширяющей способностью 31 сантиметра на пиксель. Это означает, что он может различить даже дорожную разметку. Кроме того, спутник имеет инфракрасную камеру, поэтому может снимать сквозь туман или дым. Чудо-аппаратом владеет компания Digital Globe. Именно ее услугами пользуется Google для составления своих карт. Ну а далее на БТБ украинские мировые индексы, цены на энергоносители. Оставайтесь с нами, до встречи.